Мы созданы на добрые дела, чтобы возвещать Господне совершенство, чтобы в этом мире среди бед и зла указывать путь к свету и блаженству, чтоб Божий дар Святого Духа плод в сердцах спасенных зрел и укреплялся, умножался, чтоб видел окружающий народ, что нам Иисус распятый повстречался. Мы существуем им, и им живем. Лишь только в нем одном черпаем силы, об имени Его святом поем, совершаем труд, приносим плод обильный. Хотя порой добрые дела, сказать по правде, нелегко даются. Усилий нужно много прилагать, а над тобой еще и посмеются. Нередко что-то доброе творя, твержу себе спокойно и упрямо: быть может, это все-таки не зря, быть может, это моя верность в малом. Так хочется услышать хорошо от самого любимого Иисуса, когда навек спасенную душой в Его чертогах вечных с Ним сольюся. Аминь.